Как избежать покупки поддельных или запрещенных лекарств? Чем заменить дорогой препарат на более дешевый, но такой же эффективный? Это знают разработчики проекта «Лик и контроль» специализированного сайта и приложения для смартфонов. Лик и контроль – это отечественный IT-проект, который призван помочь украинцам покупать качественные лекарства, в прямом смысле не отходя от кассы и аптеки, а также научиться отличать настоящие препараты от фальшивых. Для этого нужно установить приложение на свой смартфон, ввести название и серию лекарства. Приложение выдаст ответ, можно ли покупать это средство, либо же оно поддельное или запрещенное. Кроме того, работает сайт проекта, где есть много полезной информации, в том числе, как заменить дорогостоящее лекарство на более простой аналог с тем же главным действующим веществом. Уже під час работы над проектом наши лекари надихнули нас додати еще функцию подбора аналогов до препаратов, потому что часто дуже пациенты скажутся, что лекари Призначають оригінальні, дуже дорогі препарати, і можна йти шляхом того, щоб просто нарікати на лікарів, а можна просто встановити собі швидко додаток і за декілька секунд, прямо під час прийому у лікаря, підібрати і погодити з ним цей препарат. Проект полностью базируется на государственных данных, рекомендациях Всемирной организации охраны здоровья, мониторинге приказов Минздрава, Государственного экспертного центра. В приложении есть все сто процентов зарегистрированных в Украине лекарств. На сегодня это около 13 тысяч наименований. Также приведены все распоряжения Гослекслужбы касательно временно или полностью запрещенных серий препаратов. Цей проект виник з простої ідеї і ніякого стороннього фінансування в нас нема. Це ми от е, власним коштом інвестуємо в свої знання і свій час в цей проект. Приложення безплатне. відповідь на ваш інформаційний запрос относительно качества лікарства займає лише несколько секунд.